Здравствуйте, уважаемые пользователи и подписчики! Сегодня хочу произвести небольшой обзор ручной круглопильной пилы. Еще ее называют циркулярная пила, и каких названий ей только не придумывают, даже обезьянкой называют. Но вообще она числится как круглопильная. Сначала скажу о характеристиках. Мощность данной пилы составляет 1200 Вт, 4500 оборотов в минуту, глубина пропила 63 мм, диаметр диска 185 мм. Ну и теперь посмотрим, что еще здесь есть. Начнем с того, что есть лазерный указатель. То есть вот эта полоса лазерного луча показывает направление пиления диска. Довольно удобно, но я предпочитаю работу по направляющей линейке. Даже не по этой вот, которая в комплекте есть. Она слишком короткая, поэтому станок может совершать небольшие движения колебательные. Лучше использовать направляющую рейку, которую нужно прикрутить струбцинами к доске, и, используя либо эту подошву, упираться сразу всей вот этой вот платформой в направляющую рейку. Так получается намного точнее и надежнее. Если не ответственный рез, можно свободно пользоваться и вот этой направляющей. Кроме того, пильный диск можно поставить под разными углами. 90 градусов, либо под наклоном. Если отвернуть два винта, здесь и здесь, то платформу можно двигать под разными углами. То есть до 45 градусов. Довольно бывает удобно использовать эту функцию. Для тех, кто не знает, это нож-расклиниватель, чтобы, когда пильный диск прорезал доску, если в доске есть напряжение, обычно диск захватывается и доска с большой скоростью летит в неизвестном направлении. Чтобы этого не происходило, установлен нож-расклиниватель, который не дает зажать пильный диск распильной доской. Закрутим зажимные винты. Глубину пропиливания тоже можно изменять. Итак, с помощью винта вот этого можно устанавливать разную глубину реза и зафиксировать в нужном положении. Это позволяет отобрать даже четверть на доске. То есть, если поставить небольшую глубину, прорезать с одной плоскости доски, потом с торцевой пройти аккуратненько, можно и четверть отобрать. Вот из этой системы опилки вылетают в сторону, тоже довольно удобно, в лицо ничего не летит. Поставили направляющую линейку, чтобы отрезать реечку 2 см. Приступаем к резанию. Итак, вдоль мы отпилили. Теперь отрежем поперек. Для этого линеечку надо убрать. Винтик закрутить побольше, чтобы от тряски не выпал. Ориентироваться можно вот по этому вырезу, по линии, чтобы идти. Либо включить еще лазерный целеуказатель. И можно резать. Внимание, включаю. Итак, уважаемые пользователи и подписчики, сегодня мы посмотрели легкий обзор круглопильной пилы. Хочу посоветовать вот что. Если вы вдруг будете покупать себе такой инструмент, посмотреть, какой толщины у него пильный диск. Чем он тоньше, тем легче будет работать этой пилой, и рез будет чистый, и работа будет хорошо. И чтобы были победитовые напайки на зубьях. Если нет победитовых напаек, то замучитесь часто точить пильный диск. С победитовыми напаечками пильный диск работает гораздо лучше и долговечнее. Помните о технике безопасности, что руки не должны оказаться в зоне работы пильного диска. Ну и заготовку хорошо бы закреплять так,
чтобы она внезапно не упала, не дернулась. Берегите руки. На этом хочу обзор закончить. Спасибо, до свидания.